разводим костер. Видите, я какая тоже несу. Из леса несу. Сейчас у нас будет костер. Ну, шашлыков у нас не будет. Но будет костер. Начало уже есть. Посмотрите, видите? Костер. Начало есть. Какое кресло. Сейчас пойду сяду в это кресло. Нравится вам? Еще и подушечка. Еще и вообще тулуп. Так что сейчас я села в это кресло. Здесь очень-очень тепло. Вообще, я балдею просто. Я просто балдею. Всем привет. И как взяли топор, газет, костер. Видите, костер. Сейчас разожгем костер. А вот она и река Лосиха. Видите, как все здорово. Вот как здорово. Сказали, что меня бутербродами еще покормят. Так что я пошла на свое кресло. Царское такое, знаете, для королевишны. Ха-ха-ха. Сегодня вообще нету отдыхающих. Никого. Тишина такая в лесу, такая тишина. Ой, только костер трещит и все.